Хотел сделать краткий обзор вот такого частотника ESQ 230, 1,5 кВт. Значит, в чем преимущество? Вообще, зачем мне он нужен? Он нужен для того, чтобы испытывать небольшие трехфазные движки. Сейчас в бытовой технике, в стиралках, допустим, в частности, или в посудомоечных машинах, особенно Bosch, применяются вот такого типа трехфазные двигатели. Синхронные, да, постоянные магниты у них. Либо вот это разобранный, это циркуляционный насос. Я вал выпрессовал, просто уж так вставил. Это сливной насос. Значит, ну, обычные преобразователи, у меня тоже есть Schneider Electric, давно покупал, в них есть один минус, что напряжение на выходе менее 100 вольт не поставить. А вот эти двигатели, у них напряжение, в данном случае вот 54 вольта написано. Да, вот у этого двигателя 100 вольт. От 3P AC 100 вольт, 150 Гц. Вот. Ну, в общем, в этом преобразователе можно поставить напряжение на выходе от 1 вольта. Ну, по инструкции. Я вот сейчас спокойно поставил 50 вольт вот для этого движка. Вот. Ну, и удобно очень проверять. Значит, программируется, покажу в двух словах. P1, вот. Значит, параметр. Вот параметр второй получается. Второй параметр обозначает это напряжение P1-02. Выходим из системы, включаем. Так, чтобы удобно было смотреть. Все, поехал. Вот это вольт, показывает на герц переключу. Вот 30 герц. Здесь это ограничение 50 герц максимальное. Надо просто снять. Здесь до 600 герц можно выдавать. Двигатель вращается снова. Вот все.